помню, что когда я уезжала учиться, папа написал мне стихотворение, которое я в поезде открыла, и завершающие строки были в этом стихотворении. И каждый раз, идя на сцену, готовясь тронуть первый звук, чтобы публикой он был оценен, вложи в него печаль разлук. Композиторы нас слышат и направляют. Я вот в это верю. Как говорил Рахманинов, что музыку нужно играть от сердца, и она должна быть обращена к сердцу. Я вообще считаю, что музыка, она спасет мир, как и вообще искусство спасет мир. Я выхожу на сцену, потому что музыка является, наверное, моим самовыражением. То есть порой мне даже проще изъясняться на музыкальном языке. Музыка вообще такой язык, который не нуждается в переводах. Думаю, вот это вот самое главное таинство, и две одинаковых интерпретации, они никогда в мире не могут быть. Я очень рада, что я выбрала именно рояль, потому что это король инструментов. Это какой-то невероятно теплый тембр. На нем можно петь. Хоть он и признан ударным инструментом, но я не воспринимаю это ударным. Все-таки русская традиция фортепианной школы – это пение на рояле. И мне кажется, что это самый близкий к человеческому голосу инструмент для меня. Я росла в какой-то безусловной ауре любви. В доме всегда звучала музыка. Папа и мама закончили музыкальную школу, и хоть они стали инженерами профессиональными, но продолжают до сих пор играть. Мои первые музыкальные впечатления – это то, как папа играет Рахманинова, Бетховена, мама Элизия Бетховена и другие какие-то произведения. И к тому же моя бабушка проработала в первой музыкальной школе 50 лет. Это Костерина Галина Витальевна. У нее очень большой класс был, много учеников, которых я тоже слышала, как они приходили на уроки. И, конечно, наверное, это определило первоначальный такой вот выбор. Мне хотелось играть на скрипке, хотелось заниматься балетом, но все равно вот эта вот сила любви к фортепиано, она победила. И помню, что уже в достаточно раннем возрасте, в 9 лет, я уже сказала, что я бы хотела заниматься этим всю свою жизнь. Меня привели к педагогу Наскаловой Галине Васильевне, замечательному человеку. Это я сразу попала в ее объятия, и я полюбила играть. У меня не было никакого сценического страха в детстве, просто ни капли. Я благодарна судьбе, благодарна за своих педагогов, за своих учителей. Я училась у двух замечательных профессоров в Москве. Это Владимир Мануилович Троп и Григорий Борисович Гордон. У меня был выбор между Петербургом и Москвой. Как-то я всегда чувствовала, что я буду в каком-то из этих городов жить или учиться. И поехав и в Петербург, и в Москву, вернувшись в Москву из Петербурга, я поняла, что звучание этого города мне наиболее близко, когда я вышла из метро и услышала именно вот шум, звук города какой-то. Вот. Мы же музыканты еще все воспринимаем именно слухом. И какую-то невероятную энергию, которую она дает. В стенах Российской академии музыки Гнесиных у меня прежде всего произошло какое-то становление и как личности, и как музыканта. Общение это было не только профессиональное, но и высокодуховное, которое давало и личностный рост, и очень, конечно, много профессионального. Мы находимся в концертном зале Омской филармонии. И сейчас проходит первая репетиция к фестивалю новой музыки. Будем репетировать замечательное произведение Антона Танонова «Не мука, а мука». Это будет мировая премьера.
Для исполнения этого замечательного произведения к нам из Москвы приехал хор «Альтра-Кор» под управлением Александра Рыжинского. Конечно, это большое событие, соприкосновение с такой музыкой. Раньше я тяготела больше к классике и романтизму. Бах, Моцарт, Шопен, Шуман, Рахманинов, Скрябин. Но когда мы стали очень много сотрудничать с моим мужем, Дмитрием Васильевым, я все чаще стала обращаться к современной музыке. И очень полюбила ее. Я очень благодарна Дмитрию за то, что мы вместе исполняем новую музыку. Благодарна композиторам, которые создают эти шедевры. То есть вот это вот может быть стереотип, когда считают, что современная музыка — это ритмы, спецэффекты. Это далеко не так. И я в этом убедилась лично. Сейчас очень много красивой, новой, мелодичной музыки. Композиторы пишут очень красивую музыку. И я сейчас уже даже не представляю, если бы я играла только классику, насколько бы, наверное, я себя чувствовала по-иному. И не так бы чувствовала, наверное, ритм времени. Это произведение написано для хора, струнного оркестра и фортепиано на стихи Марины Цветаевой. Это именно как раз тот случай, когда музыка, впервые услышанная, показалась где-то в глубине очень близкой. И сразу же меня с первых мгновений захватила вот эта поэтичность, тонкость и вместе с тем какая-то внутренняя сила этого произведения тронула сердце. Это одно из произведений, которое мне было легко, очень естественно играть. Я всегда любила творчество Марины Цветаевой. Помню, что в студенчестве это всегда этот томик, маленькие 2 томика были в моей сумке. Я читала их в метро, по дороге, везде где-то в путешествиях. И это очень окрыляло, очень внутренне наполняло. Я все-таки за традиции классические, за то, что держаться близко к тексту, к тому, что хотел сказать композитор. И Антон Валерьевич слушал из зала. Это вот уникальная возможность, ценность, когда можно композитора спросить, и он может даже показать, и наиграть, и рассказать, и описать, как это должно быть. Сила композиторского дара, наверное, вот так вот передать и почувствовать исполнителя. И мне не хотелось, чтобы эта музыка заканчивалась, даже не хотелось выходить со сцены. Фортепианная игра — это очень энергозатратная работа. Ежедневные занятия и особенно исполнение на сцене требует очень много сил. Профессия круглосуточная, потому что даже когда мы спим, мы думаем об этом, нам снится. И то есть вот где-то даже выполняя какие-то будничные дела, все равно думаешь о том, как сыграть. Многочасовая подготовка именно еще и в день концерта. И при этом нужно оставаться свежим, не уставшим. И, конечно, нужно всегда выходить в хорошем, в нужном, правильном расположении духа, быть здоровым, что тоже не всегда удается, но при этом нужно преодолевать все состояния и, несмотря ни на что, выходить и играть. Профессия музыканта очень сложна. Прежде всего тем, что невозможно полностью находиться на земле. Но это лично для меня. Особенно перед концертом это какая-то невесомость. То есть это невозможность жить обыденной жизнью, общаться настолько, сколько хочется, быть открытым. И для меня болезненно то, что вот перед концертом я не могу все равно посвящать очень много времени любимым людям. Концентрация очень большая. И вот без этой концентрации невозможно выдержать большую программу. Когда-то мне слова Гиллельса запомнились, что в день концерта все постороннее должно отметаться в сторону. Я когда-то это услышала тоже и руководствуюсь этим. Это очень верные слова, на мой взгляд. Не мука, а мука. Игра слов, которую Антон Танонов заимствовал у Марины Цветаевой. Мука, как творческие страдания, и мука,
как материал, из которого рождается искусство. От горького пророчества «все перемелется» до гневного посмертного марша композитор проводит слушателя по лабиринту цветаевской души. Быть в спокойном состоянии, в каком-то умиротворенном, мне необходимо постоянно играть, постоянно заниматься творчеством, исполнительской деятельностью. Когда вот я беру первый звук, все как-то постороннее постепенно отметается. И очень дорого вот это общение с теплой публикой. Мне посчастливилось довольно много выступать, особенно за вот последнее десятилетие работы в филармонии. Я совмещала концертную жизнь в Омске с гастрольной деятельностью. Много выступала в Европе, в Испании, в Италии. Особенно запомнились гастроли в Польше, в филармонии имени Шопена. А также в Соединенных Штатах Америки, Центральной Америки. К 150-летию Рахманинова было организовано посольством Российской Федерации гастрольный тур, посвященный Рахманинову, его юбилею. И я выступала с национальными оркестрами Никарагуа, Гондураса и Сальвадора. Исполняла второй концерт Рахманинова. И даже в Гондурасе выяснилось, что это было первое исполнение за всю историю. Это были старинные залы, невероятные рояли и очень горячий прием публики. Очень хорошие оркестры, чуткие музыканты. Если это гастроли, то бывает очень сложно. Самолет, поезд, возможность где-то порепетировать, потому что где-то дается буквально час репетиций. Все. Ну вот я недавно приобрела себе раскладную клавиатуру пианино, и теперь имею возможность порепетировать даже в поезде. Однажды собрала публику в вагоне. Во время обучения в академии я начала много ездить на конкурсы. Потом, поступив в аспирантуру, продолжила. Прежде всего, это общение, это новые знакомства, это новые города. В нашем случае это новые инструменты. Мне было всегда интересно, что вот я приеду в Испанию, или я приеду в Италию, во Францию, или в Красноярск, или куда, в любой Петербург. И какой там будет на сцене рояль стоять. Конкурс русской музыки в Филадельфии. Это был, наверное, один из первых конкурсов, на котором я решила поучаствовать онлайн. Мне пришло письмо о том, что они приглашают меня на гала-концерт, что я должна обязательно приехать 29 сентября для исполнения определенных произведений для гала-концерта, конкурсы и на награждение. Этот концерт проходил в легендарном зале Киммел-центра, где стоит рояль, на котором мы должны были играть, на котором сам Рахманинов когда-то впервые исполнял свои произведения. Конечно, это было очень заманчиво, но сложно, поскольку именно 28-го у меня был концерт поставлен в органном зале в филармонии. Я играла в ансамбле и сольно, и я не могла подвести ни филармонию, ни своих коллег. И я решила рискнуть. Отыграв концерт 28-го, я утром вылетела в Москву, из Москвы в Нью-Йорк. Из Нью-Йорка я поехала поездом до Филадельфии и приехала в концертный зал за 7 минут до начала концерта. Это был перелет в сутки, но благодаря разнице во времени у меня
все получилось успеть. То есть вот эти вот 7 минут волшебные. Я еще летела в самолете, я совершенно не могла сомкнуть глаз, потому что я играла одну программу, а там мне нужно было исполнять «Фантазию Скрябина». Достаточно сложное произведение во всех смыслах. И вот я летела и все время вот как-то вот проигрывала, прокручивала это произведение внутри себя. Я думаю, что мне помог именно этот рояль, зал, атмосфера этого зала. И это какой-то великий дух, сильный, рахманиновский. И вообще вот этого места, энергетика места, где выступали столько легендарных музыкантов. Выяснилось, что я получила первую премию, золотую медаль этого конкурса. Этот момент очень личный, и мне кажется, что он решается у каждого человека со временем. В юности очень сложно принять какие-то неудачи. У меня было очень много конкурсов. На каких-то я не проходила какие-то туры, не занимала каких-то мест. Мне казалось в первое время, что, значит, я что-то не так делаю, что я не так играю. И только потом со временем уже я поняла, что конкурс и то, как человек играет, не имеет никакого отношения. Я вот ездила на один из первых конкурсов, уже будучи студенткой, в Андорру. Этот конкурс представляла испанская великая пианистка Алисия де ла Роча, она была директором этого конкурса. И я тогда не прошла во второй тур, хотя мне казалось, что я достаточно удачно сыграла. Я жутко расстраивалась. И она ко мне подошла тогда, и благодаря чему наше знакомство с ней произошло, и сказала, что у тебя еще все впереди. Главное, что ты любишь музыку, да, и вот продолжай этим заниматься, и все будет. Мы сейчас находимся в Омском музыкальном училище имени Шабалина, где я училась у прекрасного педагога Елены Сергеевны Шлепчинской. И по окончании училища поехала в Москву и поступила в Академию в Гнесинах. В училище в качестве педагога я уже вернулась 3 года назад. У меня 2 и 3 курсы. Это специальное фортепиано, фортепиано-дуэт, концертмейстерский класс и чтение с листа. Спасибо. Сейчас уже лучше прозвучало вступление, все более мягкие вот басы бы хотелось, линию вот эту прослушать. А вот здесь вот подготовиться, как будто бы это вот как ария должна звучать. То есть голос верхний, более выразительно. Подумай, о чем эта музыка прежде всего. Да. Я в Москве долгое время преподавала. Была одной из самых молодых преподавательниц кафедры специального фортепиано Российской академии музыки. И параллельно еще и в музыкальной школе работала. Поэтому, конечно, имея какой-то опыт исполнительский за плечами, педагогический, захотелось вновь передать свои знания, свой опыт молодым исполнителям и продолжать эту традицию российской фортепианной школы, которую я сама получила у своих учителей. Уверенность для пианиста, особенно, который только начинает свой путь, это очень важно. Приходится иногда очень много разговаривать, рассказывать и о себе, и о разных исполнителях, направлять на путь. Хотелось бы передать традиции фортепианной игры, какого-то благородства, пения на инструменте, внимание к интонации, любовь к музыке, к фортепиано. Я думаю, что здесь важно все в комплексе. Я бы поставила, наверное, талант на первое место, а дальше уже труд, занятия, постоянные репетиции, стремление совершенствоваться. Возвращение в Омск далось, наверное, сложно, все-таки очень сложно. На тот момент я в Москве жила уже около 15 лет, и та дорога была для меня очень гладкой, и мне очень нравилась и московская жизнь, и работа. Но и море и коммерция движимо любовью, поэтому
Я сделала этот выбор. С Дмитрием мы уже 12 лет познакомились на сцене. Я по приглашению приехала, и мы играли совместный концерт. Поженившись, мы разъехались снова по разным городам. То есть я продолжала работать в Москве, преподавать в академии. И уже перед рождением дочери я вернулась в Омск, поступила приглашение быть солисткой филармонии. И когда я приехала в Омск, первое, что мы сыграли с Дмитрием, это «Аве Мария» Эльдара Караманова, 3-й фортепианный концерт. Это было Благовещение, а вскоре уже родилась Вероника. После рождения дочери я уже через год решила поехать на конкурс. Это был международный конкурс в Таллине, где я получила 2-ю премию и была отмечена специальным призом, который давал право участвовать на конкурсе имени Гершвина в Нью-Йорке. В жюри конкурса был Даниэл Поллок, лауреат 1-го конкурса Чайковского вместе с Клиберном. Я даже как-то совершенно не успела вообще опомниться, и после долгих сомнений и решений, ехать или нет, моя маленькая дочь, тогда Вероника, сказала: надо ехать, привезешь мне гуся. Почему-то вот так вот, она еще только училась говорить. Я приехала и удивилась, что я единственная представительница из России, прошедшая, потому что был тоже большой конкурс. Довольно большая была программа. И сонаты Гайдна, и этюды, и баллады Шопена. И вдруг я получила там специальный приз, диплом за лучшее исполнение Гершвина. На эту премию я помню, что я купила как раз своей дочери гуся, потому что я очень радостная пошла после награждения гулять, но у меня уже вскоре был самолет. Я зашла в первый попавшийся магазин на 57-й улице. Там очень дорогой, и вот как раз приобрела этого гуся. И потом, когда я вернулась, я ей вручила, она говорит: ну вот я же говорила. Он с нами до сих пор живет. Знаете, у нас запрета такого нет дома не говорить о работе. Это невозможно, потому что наша деятельность, можно сказать, круглосуточная. Но, тем не менее, артиста не нужно критиковать другому артисту. Это очень сложно. Всегда, во-первых, это делать, вот, во-вторых, воспринимается это тоже очень трудно. Нужно похвалить. Вот. Больше будет от этого толку. Я и в своей деятельности дирижерской тоже стараюсь больше хвалить, хотя суть моей работы указывает на недостатки. Но нужно учиться менять что-то в лучшую сторону, делая комплименты. Вот я считаю, что это самый что-то высший пилотаж. Вот поэтому мы не критикуем друг друга. На самом деле, вот вместе мы работаем очень редко. Хотя тема беседы, обсуждения каких-то музыкантов, какой-то музыки у нас проходит постоянно. Или о поэзии. Марина часто мне присылает какие-то стихи. Мы вместе любим искусство. Я не представляю жизни без искусства, без литературы, без изобразительного искусства, без театра, без музыки. Это заряжает, это вдохновляет. Соприкосновение с прекрасным, мне кажется, вот оно может быть совершенно неожиданным. То есть человек никогда, может, не интересовался живописью, а зашел в музей и вдруг вдохнул, и ему по-другому задышалось. Вот я сама даже это испытывала, что в каких-то залах вот прямо я дышу, вдруг открывается какое-то дыхание. Легче даже на физическом уровне, не говоря уже о том, насколько внутреннее вдохновение какое-то, да. Моя жизнь — это семья и музыка. И мне кажется, что нет никакого смысла жалеть о чем-либо. В Омске я обрела семью, любовь. Здесь у меня замечательная работа, возможность играть в прекрасных залах концертных и исполнять любимые произведения и разные программы, о которых я всегда мечтала. Поэтому я очень благодарна Москве и благодарна Омску.